короткий комментарий по игре, а потом питання журналистов. Так сложилось, что последнее время игры Зирка не совсем удачно у нас проходят. И сегодня я хотел бы отметить Зирку. Команда организована, хорошо оборонялась, остро убегала в атаке, создала несколько моментов у наших ворот. Но если первый тайм был плюс-минус равный, то во втором тайме, я думаю, мы владели инициативой, больше Проходила игра на половине поля соперника. Мы создавали моменты, полумоменты. Много было стандартов. И, что называется, на жилах мы вырвали для Ворскля, для нас, эту важную, важную победу. Я благодарен ребятам. Они молодцы. И хочу поблагодарить и болельщиков, которые пришли на сегодняшнюю игру. Не совсем футбольную погоду, я имею в виду для, для болельщиков дождь, но я думаю, мы сегодня их порадовали. Питание от журналистов. Да, да, конечно. Питание от журналистов. Василий Терпенблок, а сегодня было много моментов, одних, как и для других, так и для других ловит. Такое самое задание для вас, для тренера Суперника. Это далее действия нападников с обоих боков, далее действия защитников с обоих боков. Может, вплинуться, такая вплинуться, что я погодилась? Ну, наверное, никто не хотел проигрывать, ставилась задача, я не могу узнать, чего, какой, какие задачи ставил соперник. Мы ставили задачу сегодня обязательно создавать моменты, обязательно остро играть у чужих ворот, перед штрафной, в штрафной, брать игру на себя, зарабатывать фолы, наносить удары, выводить партнера на ударную позицию. Было много ошибок, было много брака у обеих команд, это тоже, наверное, поле, там кто-то подскользнулся, кто-то не вовремя на противоходе. И Зирка очень, очень неплохая команда. И сегодняшняя игра показывает, что чемпионат Украины не, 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 так уж и плох по, по последним играм, по каким-то сюрпризам, которые там сегодня, я знаю, и э, Стали очень неплохо сыграла. Поэтому э, Хотели забить, пропустили из-за ошибки, но важно, что мы начали забивать, что мы начали бить, угрожать воротам соперника. У нас появились моменты, и за себя скажу, мы над этим работаем, и, конечно же, не хочется пропускать и допускать таких ошибок, которые мы допустили про взятие наших ворот. Ну, погода для всех одинакова, вы поймите, когда дождь идет целый день, все равно поле вязкое, ножки садятся, как ни крути. Ну, для обеих команд было нелегко. От этого, наверное, и большой процент брака, я думаю. Ну что ж, нам жаловаться на погоду все в одинаковых условиях. питання, я же запитаю. По ситуації з Маріуполем, чи будем їхати каталиуполения? Вопрос сейчас не стоит, чтобы Ворска туда не ехала. Мы все согласно регламенту, мы готовы на сегодняшний день мы этот вопрос не обсуждали даже, даже не поднимался вопрос, что в Ворску туда не поехала. Якщо будут еще запитания? Спасибо. Спасибо за поддержку.